Мы купили квартиру семьи крестьян Кононовых. Да, именно тех, кто производили собственные кирпичи, и дом был построен в прямом и переносном смысле с их клеймом. Квартира находится в центре и в сердце Петроградского района. Стоила она 21 миллион рублей. Приобрели мы ее для того, чтобы сделать ремонт с полной комплектацией под ключ и заработать большие деньги на продаже. На ремонт мы закладываем от 9 миллионов рублей. Квартира площадью целых 140 квадратных метров с эркером, камином и потайной дверью. Высота потолков 3,5 метра. Мы уже придумали функциональную планировку этой удивительной квартире. Хочешь узнать, сколько мы на ней заработаем по итогу? Обязательно подпишись на канал.